Всем привет, ребята, с вами Диана, и сегодня я буду снимать видео, нечто не особенное, а буду его снимать, что находится в моем холодильнике. Я думаю, что вам понравится это видео, потому что там будут экстремальные вещи, которые находятся в моем холодильнике. Сейчас я буду открывать холодильник. Ой, смотрим первое. У меня есть вот такая вот сгущенка большая. Так. У меня есть вот такие ребра копченые. Ну, не копченые, не так сказать. Есть вот такой тика для моей кошки. Молоко у меня есть. У меня есть кефир. У меня есть фруктовый йогурт вот такой вот. Что ты тут трешься? Тебе все равно сейчас ничего не дам. У меня есть в такой баночке горошек зеленый салатный. Есть сахарная кукуруза, особо сладкая, тоже вот в баночке такой. Так, следующее, что у меня есть, это перец импортный красный. Вот такой вот. Так, у меня есть мандарины египетские. У меня есть вот кетчуп здраво, томатный традиционный. Еще у меня есть персики такие вот нектарины. Ну, это почти как персики, не знаю, чем они отличаются. У меня есть помидоры Марокко. Они что-то текут или нет? Так. Есть такие вот огурцы большие. Есть мандарины Марокко. Там есть апельсины Марокко и мандарины. Ну, я думаю, что ничего нет. Есть у меня горбуша. Вот реально вот горбуша. Я ее сейчас буду есть. У меня есть вот такой небольшой торт. Но я его могу почти есть. Вот такой вот. У меня есть две пары маринованной и квашеной капусты. Вот такая вот и вот такая. Каждый стоит 1,12, эта капуста маринованная, потому что она в 2 раза больше. А вот эта вот капуста квашеная за 10 рублей. Так, следующее, что есть в моем холодильнике, это купаты мясные. Я купаты не люблю, любит их моя мама, и поэтому она их купила. Так, еще... Так, это я быстрее ребра съела. А дальше еще у меня есть яйца. Сейчас сосчитаем, сколько их. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Короче, их там где-то штук 30. Вот таких вот яиц больших. Подождите. Вот таких вот. Да. Вы, наверное, будете говорить, почему я так много купила, просто я захотела и купила все это сама. В общем, ну что? С вами была я, Диана. Всем удачи, всем пока. Если вам понравилось это видео, что в моем холодильнике, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.